совсем скоро на Фину будет облава. И какие там катсцены покажут одному Господу Богу. Я уже забыл, что у меня есть гаджеты, что у меня вон голодрон есть. Реально забывается. У настоящего паука там-то этих гаджетов во время боя ты переключаешься, словно ты пианист. А здесь как-то попроще с этим дело. Без маски. That was a hell of a way to tell me you're Spider-Man. What if I'd killed you? You want me to feel bad because you almost killed me? I want you to stop lying to me. I let you in the underground because I thought you understood. I do understand. What Krieger did to Rick, Roxxon needs to pay. Not like this. This is the only way I can beat him. I need you to look the other way. Please. I can't. I made a promise. So did I. Why'd you pick here? My dad brought us to that concert. Seven choirs from seven countries. Remember? Ghana was my favorite. Ghana wasn't there. You're thinking of Guinea. No, I'm pretty sure it was Ghana. Guinea, Belize, Poland, Cuba. South Korea, Thailand, Venezuela. You're right. I usually am. Usually. What? Ты смотри, какой прикол. Это же Носору. Алексей! Алексей, да у вас новый костюм. Алексей сегодня выглядит прекрасно. Очень технологично. Это же первая битва в игре была с носорогом. Так это что будет? Босс-файт? Ну, наконец-то. Я уже сголодался. Ох, сейчас он нахуящит пауку. Gotta say, I'm disappointed, but Krieger. Yeah. See, Miss Mason. Kinda knew she was gonna be a handful. But you. I guess I was hoping that you and me would see eye to eye. Where are we? You're behind the curtain, bud. This is our most secure facility. And here the sausage gets made. You're a real prick, you know that? You know, when her brother and I were developing Nuform, all you did was put your name on the patent. He said the only thing you knew how to do was sell other people's ideas. Yeah, well, at least I still got a pulse, babe. But let's not dwell, right? The first thing we're gonna do is I'm gonna... Wow! That is awesome! Are those involuntary defenses? Oh man, that's hot. You see, I'm gonna get that mask off you. And I'm gonna find out what makes you tick. Because you just... smell like next level bioengineering, and you know what that smells like to me, kid? That smells like money. Okay, I'm gonna hit the gym. Leg day, can't skip it. Get her to tell us where my Nuform is. Can't really open the plaza without it. Oh, and use him. Time to finish what we started on the bridge. No cameras now. Сейчас женщина спасет. Сейчас независимая женщина всех спасет. Биовзрыв. Интересно, а если не делать биовзрыв, то
Насмерть-то нахера же? Мне интересно, я не хочу делать... А, все-таки да. На самом деле я хотел посмотреть, как негра истязают и в конце концов свернут ему голову там, заебашат электричеством. Но игра просто паузу взяла, видишь? То есть игра взяла паузу, соответственно, она не честна со мной. Хотелось бы видеть здесь нескончаемую смерть паука. И тогда я мог бы сказать «Ебой!». Но в этом случае она не дает мне никакого выбора, кроме как сделать мегабиовзрыв. Я-то уж думал, сильная независимая, честно, спасет. Сначала Афина нас в честном бою захерашила, а сейчас она помогла нам 3 метра пройти, проковылять. Роксолан kept Rhino instead of giving him to the police. It's crazy. Nothing about Roxxon surprises me anymore. You okay? I will be once we're out. I'm shutting off security cams. Can you check that computer? Да, я могу потоптать ножками пока. Ну, типа, я поступлю как настоящий негр. Я с компьютерами могу делать вандализм, типа, топтаться по ним, разбивать стекла, витрины. What did you find? There's the exit through this office. We have to lift the base lockdown first from the control room. First we need to escape the security wing. I'll go down to the floor, see what we're dealing with. Почему она не одевает свою маску? Door's locked. Venom worked in the cell. She'll work on the door. Опять он сказал Веном. Опять наш негр сказал Веном. Хоть и местный Тони Старк, который похож на пидорскую версию Эдди Брока. Вот местный Тони Старк, кто со мной не согласен, что он словно пидорский Эдди Брок. Хоть он и не сказал Вена Пауэр, он сказал Био, но Майлз понимает, о чем речь идет. Он говорит про Веном Пауэр. Слушай, все эти удары электричеством с вытягиванием ручки, это точно Человек-паук, а не ситх. Мне кажется, это ситх из Звездных войн. Ни хрена это не Человек-паук. That security door is our way out, but I'll have to hack a few terminals to disable the alarm. I'll handle the security goons. Security cameras are down in the south wing. Rhino probably turned them off. Heard he wanted to question the prisoners. Bet that other guy could get even Spider-Man to squeal. Don't know why Morales is so against us. What's up with these power outages? Ну, все прекрасно знают, да, личность нашего Черного Паука Моралес. И вот сейчас у меня... А заставляют ли меня на самом деле? Подождите, чуваки. Игра как бы говорит мне, типа, используй скрытные свои силы. А на самом ли деле она говорит мне это, а? Ну, серьезно, может, ну нахрен. Потому что, ну, типа, ну, камон. Ну, камон. Ну, давай я использую свои гаджеты. А то хрен ли. Сейчас голодронов использую. Ну, какого черта я вообще должен, собственно говоря, использовать скрытые свои херни? Это никому не нужно. Потому что стелс, как известно, для гомосексуалистов, для ЛГБТ-активистов. Я, увы, не такой. В попу я не лазю рукой. Поэтому гораздо интересней, приятней играть как мужчина, да, а не как пидор. Такие вот штуки. Так. Лежи ты спокойно. Сдавайся, говорит. Куда тебе там сдаваться? Доступно добивать. Сейчас мы добьем. Смотри, как частицы круто разлетаются. О. Давай,
добивание сделаем, получим очки дополнительные. Все, готовы. Ну вот прикинь, сколько бы я времени потратил, если бы вот это вот скрытно бы тупил. Смотри, вон отражение, вон трассировка при 60 кадрах. Ну это так себе трассировка, он видишь. Видишь, световые эффекты как работают не идеально. Я вон отхожу от стекла на буквально на секунду и все. Никакого тебе света. Потому что ресурсы ограничены. Не, все-таки в режиме качества вот это работало получше. Потому что трассировка в режиме быстродействия, она так, так себе довольно хреноватенькая. Triggering the override. There's a voice memo on here. Sir, the police are asking about Rhino. What do we tell them? Our man at the raft is setting up a special work release program. Tell the police Rhino's doing the little community service. Can't believe they got away with this. Door's unlocked, but I need you to force it open. Can do. Они просто забрали носорога себе. Практически в рабство. Voice memo from Krieger. I liked Rick Mason, I did, but bleeding hearts don't survive this business. Maybe we should set up a plaque in his memory or... name a bench after him. Huh, yeah, I bet he'd love that. Simon Krieger, bastion of compassion. На комплюктере потыкали, теперь можно и двери открывать. Сейчас будет бродяга, 100%. Here's the deal, bud. Spider-Man's the best leverage I got against Miss Mason. I mean, you caught them together. Well, I mean, you caught them, but it was thanks to your intel. So clearly, there's something going on there. You agreed to leave the kid alone. Uncle Aaron? Ah, the kid. I love how you say that. It's just so paternal. Let Spider-Man go, and I'll get you new form. Feed you underground intel, whatever you want. See? Leverage works every time. Miles, Spider-Man! Here's leverage for you. I've seen things. New form making people sick. What you did to Rick Mason. If I went public. Yeah, but you won't. Here's the deal. You're a wanted thief. Plus all the jobs we've done together. But you'd be in the cell right next to mine. And we both know you're a little too self-serving for that. So we're gonna head in and check on Miss Mason and Spider-Man. But it's kind of an invite-only party. А вы бегаете по вентиляционным шахтам, как малолетние дебилы. Wait, do you know that guy? Is that the reason we got captured? No, it's... Это мой дядя. He worked with Roxxon, but I didn't think he'd sell me out. I can't believe this. You led me into a trap. Why do I keep listening to you? Finn, no. There has to be an explanation. I didn't know this would happen. Just sing it. Let's keep moving. Единственное объяснение — это деньги. Парням нужны деньги, чтобы писать свои альбомы, для того, чтобы продавать свои биты, вкладываться в рекламу. Пары неграм нужны деньги, поэтому они продают Человека-паука. So we need past those security shutters. Got a maintenance panel here, but it needs power. Let me see what I can do. Hey there. О, это опять подобие головоломок. Как же я их обожаю, а? Это вообще самое лучшее, что есть в игре, подергать за рычаги. Ну давай, Майлз, скажи, куда мне двигаться. Попробуй унизить меня тем, что я с первого раза не понимаю, куда нужно нажимать, чтобы подергать рычаги. I can't hotwire the shutters, but I can move machinery, like that crane. Maybe we can use that.
I'll look around. They build engines for their APCs in here. Игра, подсказывай мне, куда надо нажимать, потому что это не веселое времяпрепровождение. Здесь нет, значит, комиксов, нет, в смысле, скрытых предметов, которые я могу отыскать, заглянув за угол. Абсолютно нет. А просто предполагается, что в какой-то момент я должен дернуть за рычаг. А за какой рычаг? Это вот прям хер его знает. Hey. Crane's over this engine thing now. Engine thing. I've got an idea. Can you move the crane back to the assembly line? Yeah. I think I know where you're headed. Класс. То есть я когда дергаю его, он меня повреждает, да? О, отлично. Еще раз дал Человеку-пауку по туши. Класс. Да. Okay. This laser should activate the engine. Oh, crap. Laser shorted out. Да, я сейчас электричеством смогу воткнуть. Сейчас все будет классно. Наверное. Ну, ладно, мне почему-то кристально точно казалось, что нужно теперь вот к той пипке подойти и в нее закинуть свою электрическую паутину. Но, блин, игра меня как-то вот в данном конкретном случае прям раздражает, расстраивает и раздражает. Такого дерьма не должно быть. Лазер замкнула. Ну и что? С помощью узлов можно переправить энергию. Каких узлов? Ты чё втираешь? Как? Вот он, вот так вот. Вот куда-то нужно перенаправить ее. Вот туда. Да. Клево. И теперь все сработает. Стекло мешает. Вот это стекло тебе мешает. На, я первый раз отпрыгнул. Смотри, у тебя твоя электрическая паутина такая длинная, растягивающаяся. Use a laser. One laser coming up. Perfect. If I overcharge the engine, it'll be explosive. And explosive is just what we need to destroy those shutters. Я на секунду начинаю как бы забывать, чем мы тут вообще занимаемся. Себе путь наружу пробиваем таким образом, что ли? That's our way out. Give me a few minutes to get it open. Looks like they guessed our plan. Not hard. There's only one exit. All right. I'll take care of those guards. You get that door. Ух ты, это же классика, когда нужно оборонять второго человека. Did you ever think about calling me to tell me you were Spider-Man? You know, after my parents died, Rick basically had to become my dad. I thought I'd miss having a brother, but I had you. Finn, I... Get this door open! That won't hold forever! Go! I'll be fine, just go! Ой, опять меня хотят, чтобы я гей-активистом был. Классно. Вот. У нас есть здесь мужики против гей-активистов. Видишь? Мужики против гей-активистов, но я как-то не собираюсь. Чуваки. Правда хотите, чтобы я был гей-активистом в игре Человек-паук Майлз Моралес? Я как-то вот, честно говоря, не собираюсь. Но как бы реальность, она такая изменчивая, падла.
из-за того, что реальность очень изменчивая, падла, то можно иногда мимикрировать. Я всегда был уверен, что актеры, которые исполняют роль гомосексуалистов в фильмах определенного жанра, они на самом деле обычные, примерные семьянины, и ничего они такого не имеют в виду на самом деле. Это просто работа. Соответственно, то, чем я сейчас занимаюсь, это просто работа Черного Паука по уничтожению, совершенно бесшумному уничтожению парней. Знаешь, мне немножко не хватает здесь навыков, как у классического паука, когда он мог замочить нескольких парней в воздухе. Мне прям реально этого не хватает. Сила камуфляжа, это ж все не то. Когда он мог в воздухе, или это был Бэтмен, когда он мог сразу двух или даже трех парней замочить, когда он типа с крыши атаковал. Ну прям не хватает, но что поделать. Смотри, как быстро перемещается. Только что я, кажется, его прямо в член атаковал электричеством. А он-то и не против был. Смотри, какой резкий, какой быстрый. Я прошу прощения, здесь я на самом деле веду себя как не совсем порядочный парень. Ого. Я на секунду услышал там звуки выстрелов. И это меня как-то поднапрягло. Так. Сколько там парней осталось? О, опасно. Смотри, опасно. Но я могу применить камуфляж, да? И все равно опасно. Блин. И даже с камуфляжем опасно. А еще парни достаточно... Ух ты! А что? Смотри, там какая-то зеленая штука. То ли парней больше стало, да? То ли новые варианты вышли. Пропал? То есть я в какой-то момент появился на радарах? Раз... No one will get hurt when I take down the plaza. No one except Roxxon. You know they deserve it. Just promise to talk it through with me, okay? I promise to listen. Really listen. I've made up my mind, Miles. You need to start accepting that. Then I'm gonna have to stop you. You need to start accepting that. Он только что говорит своей негриле, типа, а я тебя все равно на кукан посажу. Так или иначе, у меня есть свои методы, и я буду их придерживаться. Вот такое заявление только что Майлз сделал. Так, я смотрю, парни уже тут... Ну так чё? Говорит, сдавайся, да я ж уже всех ваших положил. Не совсем традиционными методами. Вон он, член Роксона ходит. Последнего члена мы положили. Тут можно было использовать какие-то инструменты, да, я смотрю, там вот. Что-то можно было подвигать, подергать какие-то аппараты, но я совершенно этого не использовал. Это босс-файт. Я прям жопой чувствую, здесь будет босс-файт. Вот прям жопой чувствую, тут будет босс-файт. Lost and found. Thanks. I know this place. This is Krieger's lab. Krieger has a lab? Mostly for show, but yeah.
Rick showed me a photo once. Krieger's lab. Wait. All the current New Firm project data's on here. Toxicity reports, failed safety reviews, and Krieger's name's on everything. This would destroy Roxxon. Получить опасность slow motion Алексей, новый костюм с красными элементами. Теперь он кончит прямо Черного паука. Но отважная и независимая женщина его спасает вновь и вновь. Так. Чё, танк? О! Теперь нужно танк использовать для того, чтобы ломать его костюмчик. Так, а обычно, что там с обычными парнями? Ага, электроусики не спас... Ух ты! Ого! Так это будет непросто. Очевидно, надо уклоняться постоянно. Ух ты, господи, дай-ка я голодранца вызову. Ой-ой-ой-ой. Если я слишком рано уклоняюсь... Так, не получилось? Почему не получилось? А, нужно делать так, чтобы он на танк бежал, я понял, нужно... О! Нет, не вышло, мне показалось. Давай, беги сюда, беги прям на танк, дебил. Да блин, этот танк, кажется, уже был разрушен. Невероятная мощь Алексея. Но я на самом деле все равно не пойму, куда надо нажимать, чтобы было все круто. Так, L3. А где у него, собственно говоря, здоровье? Я уже замочил, да, всю мелочь? Ну или практически замочил. Не вижу, что происходит и куда. Почти всю мелочь. Нет, вся мелочь, она как бы бесконечно прибывает и прибывает. Ух! Алексей, мы как-то будем с вами сотрудничать? Почему в прошлый раз так легко получилось? Я типа... Ух ты! Я просто уклонился, и все сработало. А сейчас я даже докоснуться до него не могу. Может быть, нужно свою шкалу суперударов заполнить до максимума? И тогда... О! Я не знаю, почему именно сейчас получилось, а не в прошлый раз. Доступно добивание, но я его не добил. Было доступно, но я не смог. Добивание! И чё, не вышло? А теперь я каждый раз ему на спину сажусь. Алексей, снимайте уже. Он сейчас танк будет бросать в меня? Ни хрена, какой мощный. Так. Я зарядил кусок танка и сам кинул в него. Теперь можно мочить. Хорошая была броня, Леха. Хорошая. Она тебе не сильно помогла. А мне нечем заряжать. А мне нечем заряжать.
было. Было нечем заряжать, но теперь я зарядил и могу кидать. Ой! Бляха, танк врезался в танк. А что если не будет новых танков? Что если поступления новых танков-то не будет? Блин. Ой, ой, ох ты, господи. Вот это ударчики. Мне нужно скорее пополнять. Пополнять нужно шкалу. Потому что я не могу зарядить. Зарядить я двигатель не могу. А для этого и нужны мелкие солдатики. Для того, чтобы я мог пополнить свою шкалу успешно. Блин, они бесконечно пуляются. Уклоняюсь и можно кидать. Блин, ну офигеть, ну не получается. Как-то это прям раздражает меня. Первый раз так быстро получилось. Давай, Лёха, Лёха, давай. Получилось еще раз. Мочу. Совсем малая часть брони осталась. Я боюсь его штук. Сваливаю. Доступно добивание. Да ну, какое там добивание? Спокойно трачу на пополнение здоровья, а не на добивание вовсе. О, тут есть еще одна часть, я как-то не обратил внимания. И просто беру и кидаю. Давай. И добивание. Это конец. Я думаю, что победил Лёху. Давай, ход гения. Для того, чтобы замочить. Ух ты, что? Что за... Болванчики все-таки прибывают. Носорог уязвим для Venom Power. На. Ну, что-то как-то не получилось. Ой, у меня ноль энергии. Неприятно как-то. Давай, Venom Mega Power. Wait. Just... Make sure he doesn't do anything. I'll be right back. А как насчет засунуть ему как бы под ребро отвертку, чтобы он не встал больше? You know, Krieger told me how your brother died. Very amusing. Shut up. He also told me. It was your fault. Krieger updated the reactor. Tried to supercharge it to make his deadline. If Thing goes through with her plan... Oh my god. Harlan. You watched him die. Helpless. Вот это ровное дело. Вот это я понимаю, как бы врагов нужно своих уничтожать, чтобы они не ожили и вновь не напали на тебя 10 раз. Ты че себе позволяешь, нигер? Да все к этому и шло. Она уже слушать не хочет. Остался только ты, последний член. Че, отрубился, что ли? Че?
реально отрубился. Как странно, костюм выглядит, комично. То есть как будто голова прифотошоплена к этому телу. Это супер странно. Miles, where have you... Pero qué pasó? Оу, как странно. Какой странный на тебе маскарадный костюм. Как-то резко, да, и быстро его раскрыли. Finn's attacking the plaza. Yeah. So that was you chasing her through the city as Spider-Man. You could have died. No lo puedo creer. Why didn't you tell me about any of this? Да вот, рассказал, это было пару дней назад. How to keep yourself safe? Это было пару дней назад. Они ведут себя так, будто бы года прошли. I didn't want you to worry. And the other Spider-Man's gone. I just keep making things worse and worse. Now I screwed up things with you. Miles. There is nothing you could ever do or ever be that would make me stop loving you. Nada. You give me strength, Miles. That's all a hero really is. Someone who's brave for the people they love. Just a guy who doesn't give up. Gloria's handling Feast, and Teo's gonna help us go door to door. Perfect. Let's get this evacuation started. I'll meet you outside. You remind me more of your father every day. You stay safe. I will. Hey, hey, Azeat. In Harlem, they need to evacuate before me and your mom go door to door. Okay, cool. I wanted to say, thanks for always having my back, man. Hey, I could use your help before you go. You got it. I want to cross-reference underground activity with buildings that could store a new form. Maybe you could hack Oscorp surveillance towers, or... I'm in. It'll take a while to narrow down. That's all right. Thanks, man. Да, пожалуйста. Погоди-ка. Как часто можно делать глубокую аналитику жилища Майлза? И в третий раз давай мы ту же самую фотокарточку подергаем. I'll make this right. For all of us. Поздравляю, Майлз и Финна. Вы надеретесь в старшей школе жопы. Он жопы. Поговорил про жопы. Так. Может, в этот раз он сыграет? На этой штуке можно, ну, если не хиты делать, то, по крайней мере, что-то гораздо более выдающееся, чем писать биты. Знаете, эти умственно отсталые дегенеративные люди, которые пишут биты. Так вот, вот с синтезатором, несмотря на то, что это не настоящее пианино, фортепиано и так далее, это просто гребаный синтезатор, даже на нем можно ваять нормальные темы. She's working on this building, then heading down the block to evacuate people closer to the plaza first. You still gonna help? Totally. As soon as I find Finn's latest new form set up. Как только мы нас познакомили с Майлзом, слишком мало времени прошло с начала знакомства до того момента, как мать его узнала про то, что он и есть Чак-паук. A lot of strong people in my family. Time to live up to it. Да, я каждый раз, короче, он берет одни и те же фотографии и говорит раз... Это качалка? Это кресло-качалка? То есть она снизу как обычное кресло-качалка, а сверху как крутой трон. Охеренно. Если бы я захотел... Я хочу эту кресло-качалку сейчас же, прямо сейчас. Ты посмотри, какой... Ты посмотри, какой дизайн. Смотри-ка, там градус поддержки у нее 12 тысяч долларов. Я не знаю, в общем, у нее... О, чуваки.
Чуваки, а знаете, что случилось? А знаете? Блин, у меня изображение пропало. Ща, момент. А, все зависло нахер. Это, я думал, изображение пропало. А на самом деле зависла не только игра, но плойка зависла.